something to write with, a piece of paper. Приготовьтесь конспектировать, пожалуйста. And today I've been asked И меня сегодня to speak on the subject of why tongues. попросили говорить о языках. Языки, зачем и почему. And I love this subject Мне нравится тема языков. because I was raised in a denomination Потому что я вырос в такой деноминации. similar to Matsula. Она похожа на ту деноминацию, в которой When we вырос did пастор not believe in Мацула. tongues, Там не считали, что надо молиться на we did языках. not believe in the gifts of the Не Spirit, считали, что есть дары, не верили, что есть дары and we Духа. were missing something very substantial from our Что-то lives. очень важное упускалось в той деноминации. But today I want you to open your Bible to John chapter 20, Я приглашаю вас открыть 20 главу Евангелия от Иоанна. and we're going to begin in verse И 19. мы начнем с 19 стиха. And Father, we thank you in the name of Отец, Jesus благодарим Тебя во имя Иисуса that today we can be in this place. за то, что мы сегодня можем быть здесь. We thank you for what you're doing in Russia Спасибо за то, что Ты совершаешь в России. and for the privilege И за привилегию that we can serve you with each other in this wonderful nation. служить Тебе в этой замечательной стране плечом к плечу. We look to you today. Мы сегодня взираем на Тебя. You wrote this word, Ты написал свое слово сам. and today we ask you open it to И мы us, сегодня просим, яви нам смысл. and you would teach it to us like only you can do. Научи нас своему слову так, как только Ты можешь это делать. And we thank you for this in Jesus' name. Благодарим Тебя за это во имя Иисуса. Amen. Аминь. Well, in the Christian life, Вообще в жизни христианина God does many works of grace. происходит несколько действий благодати Божьей. But traditionally, there are two works which are called two works of И grace. есть традиционно два действия благодати или два результата действия And as I благодати. told you, И я уже говорил, when I was growing что up, когда я рос, I only knew about one of them. я знал только об одном результате действия There was another благодати. work of grace I didn't know anything about. Было действие благодати, о котором я ничего не знал. And the first work of И grace первое действие благодати is salvation, заключается в том, что мы получаем спасение. which Pastor Matsula taught on yesterday. Пастор Мацула учил вчера о спасении. But very often people write to И me зачастую люди пишут мне и and спрашивают, they say, when were the apostles really saved by New Testament в standards? соответствии со стандартами Нового Завета, когда апостолы получили спасение. And that's where we're going to begin. Мы начнем с этого. So let's go to John chapter 20, Иоанна 20 глава, verse 19. 19 стиха. After the resurrection, После воскрешения, the Bible says, написано в Библии, then the same day at evening, в тот же первый день недели being the вечером, first day of the week, первый день недели, when the doors were shut where the disciples were assembled for fear of the Jews, когда двери дома, где собирались ученики его, были заперты из-за опасения от иудеев, came Jesus and stood in the midst and said unto them, пришел Иисус, стал посреди и говорит им. notice these words, Смотрите, что Он сказал. peace be Мир вам. mir vam. Мир вам. Underline that in your Bible, it's very important. Подчеркните, это очень важно. And when he had so said, Сказав это, he showed them his hands and his side, Он показал им руки и ноги. and the disciples were glad when they saw the Lord. И ребра свои ученики обрадовались, увидев Господа. And then Jesus said to them again, И снова Иисус говорит им вторично. mir vam. He says this twice in Он these verses. дважды повторяет «Мир вам». And then he said, И далее Он говорит, as my Father has sent me, even so I send you. «Как послал меня Отец, так и я посылаю вас». Now notice this verse. И смотрите дальше. And when he had said this, Сказав это, he breathed on them дунул and said unto them, и говорит им, receive ye the Holy Ghost. примите Духа Святого. Until that moment, До этого момента they were walking in faith, они жили по вере. and they were living by salvation according to Old Testament standards. Они были спасены в соответствии с критериями Ветхого Завета до этого But in момента. this particular moment, Но вот в этот момент, it was the first time in human history первый раз за всю историю человечества, that the Spirit of God came to live inside Дух human Божий beings. поселился внутри человека. And it is so important Это настолько важно. that the Bible says he breathed on Библия them. говорит, Иисус дунул. And the Greek word is the word emphusao. Греческое слово «эмфусао», It means to breathe into. которое означает что-то надувать. He didn't breathe on them. Он не на них дунул. And in fact, it is the same word we would use today Этим словом сегодня бы назвали этим словом «эмфусао». to describe breathing into a balloon. Описали процесс надувания воздушного шарика. He literally breathed into Он them. их надул And he said, receive и ye the сказал, Holy Ghost. примите Духа The Святого. word receive, the Greek word labete, Примите греческое слово «лабете», it means receive it right now in которое this very означает moment. «возьми прямо сейчас». Actively receive it. Сейчас что-то сделай и возьми. But when you study the Bible, Изучая Библию, it's very important to find out where words are used in other places. очень важно всегда проследить, а в каких еще ситуациях используются эти слова. And when Jesus breathed into them, Когда Иисус дунул, it is interesting, the very same word
word Интересно, что то же самое слово which is used in Genesis chapter 2, verse 7. используется в книге Бытие 2 главе 7 стихе. The Old Testament Greek version of the Old Testament Есть перевод Ветхого Завета на греческий язык. in Genesis chapter И 2, там, в Бытие 2 главе, the Bible says, написано: And the Lord God formed the man of the dust of the ground «И создал Господь Бог человека из праха земного, and breathed into his nostrils и вдунул в лицо его the breath of life, дыхание жизни, and he became a living и soul. стал человек душою живою». Adam was perfectly formed. Адам был идеально сотворен. If we had seen И him, если бы мы увидели Адама, we would have said he was a perfect мы man, бы назвали его идеальным but человеком. he had no breath. Но еще не было дыхания But жизни. God infuseo, И Бог совершил вот это имфусео. the same word used in John chapter 20, То самое слово из 20 главы книги breathed Евангелия от into Иоанна. Adam, Он надул Адама. and in that moment, И в этот момент his lungs received the breath of life, его легкие вошло дыхание жизни. and he was quickened to become a living soul. Он ожил и стал душою живою. Now that same word И вот то же самое слово is used in John chapter 20 использовано в Иоанна 20 to главе describe the moment when the для disciples описания received того the Spirit of момента, God. когда ученики в первый раз получили Духа Божьего. And just like Adam received the breath of life into his И lungs, точно так же, как Бог наполнил дыханием жизни легкие Адама, it was there in the upper room. точно так же там в горнице They received the Spirit of они God, получили Духа Божьего. and they were quickened to become born again Они individuals. ожили, они родились свыше. The first people in human Первые history люди за всю историю человечества, to be born again. которые родились свыше. And it's very interesting what Jesus said twice to them in connection with И their очень salvation. интересно, что Иисус дважды говорит им нечто, связанное со спасением. He said, peace be unto Он дважды сказал им: «Мир вам! peace be unto you." Мир вам!» And you need to understand, Мы должны понимать, the primary byproduct of salvation что главным результатом, сопровождающим спасение или побочным действием, если угодно, is peace. является мир. In fact, the Apostle Paul tells us in Ephesians chapter 2, Ефесянам 2 главе апостол Павел написал, being reconciled with God, что мы примиряемся с Богом, we have peace with и у God. нас есть мир между нами и Богом, наступает мир. And when you are saved, Когда вы спасены, peace comes with salvation. мир всегда сопровождает спасение. Again, I grew up in a Я denomination хочу повторить, что я вырос в такой церкви, в такой where we деноминации, knew about the work of salvation. где знали о том, что Бог спасает. We knew about this work of grace. Знали о том, что такое действие благодати, как And спасение because есть. we were saved, И так как мы были спасены, we had peace. у нас был мир. We had so much У нас peace. было столько мира. The problem is, Проблема была в том, we didn't have any power что у нас не было силы, because we didn't know about the second work потому of что мы не grace. знали о втором действии благодати. So we were peaceful, powerless believers. Итак, мы были верующими, у которых был мир, но не было силы. But Но Jesus continued, Иисус дальше, and many days later, через много дней, I want you to understand there's a vast number of я days хочу, чтобы вы between these two понимали, что experiences. прошло много дней, прошло много времени между этими событиями. Just before he ascended, Буквально перед своим восхождением, in Luke 24, verse 49, Луки 24:49, Jesus said, Иисус говорит, and behold. и вот, By the way, that word behold слово «вот», is Jesus' personal commentary. оно есть в греческом, и Иисус выражает свою эмоцию. It's a Greek word idu. Греческое слово «иду». A better translation would И be вот как this. надо перевести. And wow, Вот wow, это wow. да, да ничего What I'm себе. about to tell you То, is что я so сейчас вам amazing. скажу, это настолько изумительно. He is so excited about what Иисус he's сам about to настолько say рад тому, что Он говорит, that he adds the word что Он behold. добавляет это слово «вот» в What греческом. is he excited about? А чему радуется And Иисус? remember who he's talking to. Он же говорит с кем? He's talking to Он говорит с disciples that учениками, are already born которые again. уже родились свыше. And he says, И Он им wow, говорит, вот это да, listen to this. послушайте, I'm going to send the И я promise of пошлю my Father upon you. обетование Отца Моего на вас. Tarry in the city of Jerusalem Вы же оставайтесь в городе Иерусалиме, until you be endued with power доколе не облечетесь from on high. силою свыше. That word power, Слово «сила», indeed, is the Greek word dunamis. конечно же, греческое слово «дунамис». Most of us know that word. Большинство из нас знают это слово. It describes explosive power, Это слово описывает взрывную силу. superhuman power, Это сила, которая превосходит способности человека. enormous energy Невероятная энергия, that produces unparalleled results. которая приводит к непревзойденным результатам. And it was the word used by the Roman army И использовали это слово to describe the full might of an advancing для army. описания всей мощи римской армии, которая движется вперед. And it is the same И word этим же словом used by the Greeks to describe a force of nature, грекоговорящие люди называли явление природы, like an силу природы, earthquake, a hurricane, or a землетрясения, tornado. ураганы, торнадо, называли этим словом «дунамис». And when Jesus said, И когда Иисус you will receive сказал, что power, вы примете силу, it literally meant вот что Он сказал. superhuman power Придет сила, которая превосходит power
способностей in you will человека. make you like an army that has the Эта ability to сила march превратит forward, тебя в армию, которая готова продвигаться to вперед. take new territory. Тебе нужно будет захватывать новые территории, приобретать новые When you территории. receive this power, И когда ты получишь эту силу, you're going to be a spiritual earthquake. ты станешь духовным You're going to be землетрясением. a hurricane. Ты станешь духовным You're going to be a ураганом. spiritual Ты tornado. будешь духовным торнадо. And that's why he was so excited. Поэтому Иисус радовался, говоря это. And we know the И story. мы знаем историю, They went to the city of что Jerusalem, они отправились в Иерусалим, where they received the baptism in the и Holy они Spirit, получили крещение Духом Святым. which is the second work of И grace. это второе действие благодати. Here's what I want you to И see. вот что я хочу, чтобы вы увидели. The byproduct of salvation Результатом, вторичным или побочным результатом спасения is peace. является мир. And you can stop there. И можно на этом остановиться. And if you stop there, you're saved. И You're если вы going to go to остановились на heaven. этом, вы спасены, и вы пойдете на небо, в рай. But you probably won't have a lot of victory in Но, your скорее life. всего, вы не будете одерживать победы в жизни. You won't know how to move in faith. Вы не будете знать, как жить по вере. You won't experience the Вы не supernatural. будете видеть сверхъестественных проявлений. But Jesus didn't just give us Но peace. Иисус дал нам не только мир. He gave us a second work, Он совершил второе действие благодати. which brings us power. И это действие благодати дает нам силу. Now turn to the book of Acts. Теперь книга Деяний. The book of Acts Книга Деяний is a history book, является исторической книгой. but if you make it just a history book, you're making a Но mistake. если книга Деяний для вас только историческая книга, это ошибка. It is a pattern book. Она является образцом. В книге Деяний показан образец. It shows the New Testament pattern for many things, Это книга образчик для многого в Новом Завете, including the pattern включая of being saved. то, как мы спасаемся. Listen to these words carefully. Послушайте внимательно. Of being saved Показан образец получения спасения and subsequently filled with the Holy Spirit. и дальнейшего крещения Святым Духом. So turn to Acts chapter 1, Деяния, 1 глава. and let's look at the words of Jesus in verse 4 and 5. Посмотрим, что Иисус говорит в 4 и 5 стихе. And being assembled together with them, «И собрав их, he commanded them that they should not depart from Jerusalem, Он повелел им, не отлучайтесь из Иерусалима, but wait for the promise of the но Father, ждите обещанного от Отца, which saith he, you've heard of me, о чем вы слышали от Меня. for John truly baptized with water, Ибо Иоанн крестил водою, but you will be baptized with the Holy Ghost not many days from а now. вы через несколько дней после сего будете крещены Духом Святым». They were already Они saved, уже были спасены. but Jesus is talking about something Но next. Иисус говорит о том, что должно произойти дальше. And we know from Acts chapter 1 И на основании 1 главы Деяний that they went to the city of мы Jerusalem, знаем, что они отправились в Иерусалим. and they gathered in the upper room, Они собрались в горнице. which was an upper room, Горница which belonged to a woman named Mary. принадлежала женщине, которую звали Мария, She had a brother whose name was у Barnabas. которой был брат по имени Варнава, She had a son whose name was John у Mark. которой был сын, которого звали Иоанн Марк. And here we see an example Мы видим пример about how God calls family. того, как Бог призывает семьи. The whole family was called into Вся the семья была призвана служить, быть в служении. And because she opened her И home, так как она открыла двери своего дома, Pentecost happened in her living room. Пятидесятница произошла в горнице ее дома. You need to tell your home group leaders, И вы должны говорить лидерам домашних if групп you своей open your церкви, home to Jesus, что если вы откроете свои дома для Иисуса, you might have a Pentecost in your living room. Пятидесятница может прийти в ваш дом. And Acts 2 verse 1 says, Деяние 2:1 написано. and when the day of Pentecost was fully При come, наступлении Дня they Пятидесятницы were all together with one accord in one place. все они были единодушно You вместе. know the verse. Мы знаем эти стихи. Suddenly there came a sound from И heaven, внезапно сделался шум с a неба, rushing mighty wind, как бы от несущегося filled all сильного the house where ветра, they were и sitting. наполнил весь дом, где они And находились. by the way, when the Bible says a rushing mighty И где мы wind, читаем о том, что был несущийся сильный it tells ветер, us when the Holy Spirit came, и был шум, и это говорит о том, this was no quiet affair. что когда пришел Дух Святой, It is- тишины не было, It тишина is была the нарушена. same word that Jesus uses И Иисус использовал слово, to describe the roaring of the это sea самое in the middle слово of a storm. для описания рева волн. When the Holy Spirit came, Когда Дух Святой it пришел, was so loud. тишина была нарушена. putting their hands Он on their был настолько ears. громким, они They затыкали couldn't себе escape уши. from it. Они не могли избежать этого шума, этого рева. And they were all filled with the И Holy Ghost. все Verse исполнились 4. Духа Святого, 4 стих. And what did they do? И что они начали делать? They began to speak И with начали other говорить tongues на иных языках, as the Spirit gave как Дух them давал им utterance. провещевать. In that room В этом помещении, were 120 people. где собрались 120 человек. And if you read the testimony, И если читать свидетельство, Acts chapter 1 verses 13 to 16, Деяние 1 глава с 13 по 16 стих. disciples were there, Ученики были там. others were there, Там были и другие люди. Jesus' brothers and sisters were there, Братья Иисуса и сестры. his mother was Мама there. Иисуса была там. So if anybody ever says to И you, если кто-то вам когда-то I скажет, don't know if I want to receive the baptism of the ой, Holy не Spirit, знаю, нужно мне крещение Духом или
нет. All you need to say Вам нужно им сказать: is Mary, the mother of Jesus, spoke in tongues. смотри, мама Иисуса Мария была крещена, молилась на языках. Even she spoke in tongues. Даже она говорила на She языках. was there that day. Она в тот день была там. And this started the pattern. И с этого начинается вот этот образец. Saved. Пример. Сначала получаем спасение, Now they receive the second work. и потом второе действие благодати. But wait, И еще. when you come to Acts chapter 8, Деяние 8 глава. we come to the moment when Philip came to preach in Samaria. Описывается тот момент, когда Филипп пришел проповедовать в Самарию. That is 1 year after Pentecost. Прошел уже год после And Пятидесятницы. the reason I'm pointing this И out я хочу об этом поговорить. is because some people say, Потому что некоторые люди говорят: well, the speaking in tongues business, вот это говорение на языках, молитва на языках, it only happened for a very short period of time at the beginning of the book все of это Acts. происходило только в самом начале, на протяжении короткого времени, то есть после того, что в начале книги Деяний уже говорения на языках больше не было. But follow the pattern with me. Но мы должны следить за образцом. 1 year after Проходит Pentecost, целый год после Philip Пятидесятницы. went to preach, Филипп отправился проповедовать. came with signs and wonders. Были чудеса и знамения. And Acts 8 verse 12 says, Деяние 8:12. and they believed Philip И когда preaching the things concerning the kingdom of God Поверили Филиппу, благовествующему о Царстве Божьем and the name of Jesus и о Christ, имени Иисуса Христа, and they were baptized, то крестились both men and women. и мужчины, и женщины. Well, we all know Мы же знаем, you only baptize people that are saved. что водное крещение принимают только уже When спасенные. Philip preached, they believed. Когда Филипп им проповедовал, они They уверовали, repented. они покаялись. They qualified to be baptized. Все, in они water. спасены, их можно крестить в воде. They are on their way to heaven. Они уже спасены и пойдут в They рай. have peace with God. Они примирились с Богом. And they could have stopped И there. на этом они могли остановиться. But Но what does the Bible tell us? что next? написано в Библии дальше? Verse 14. 14 стих. Now, when the apostles were in Jerusalem, heard that Samaria had received the word of God. Находившиеся же в Иерусалиме апостолы, услышав, что самаряне приняли Слово Божье, The fact that they received it means they're saved. приняли Божье Слово, то есть спасены. They knew, Они поняли, hey, they need to receive the second work что of grace. теперь эти верующие должны пережить второе действие благодати. So they sent to them Peter И and John. отправили к ним Петра и Иоанна, And when they were come down, которые, придя, they prayed for them помолились о них, that they might receive the Holy Ghost. чтобы они приняли Духа Святого. Stop. Давайте на этом There's a остановимся big пока. problem with this verse. Есть проблема в этом стихе. And I want to give you a correction, И я хочу внести исправление. and I want to help you. Я хочу, чтобы мы лучше понимали. This verse says that they might receive the Holy Ghost. В этом стихе написано, чтобы они приняли Духа Святого. But wait, Подождите. if they were saved, Если они уже they спасены, already had the Holy Ghost. они уже приняли Духа Святого. Because the Bible tells us in Romans chapter 8, В Римлянам 8 главе if написано, you don't have the Holy Ghost, you can't be saved. что без Духа Святого нельзя быть спасенным. Do you know what you find here? И что мы здесь видим? This is so early in the story Мы читаем о том времени в самом начале, that theological terminology is not fully developed. когда богословские доктрины только формировались. They came to pray for them that they would receive the baptism of the Holy Ghost, Они отправились к ним, чтобы помолиться за то, чтобы они получили крещение, second work of grace. чтобы произошло второе действие And благодати. that is explained in verse И 16. это объясняется в 16 For as стихе. yet he was fallen upon none of them, Ибо он не сходил еще ни на кого из них, and they were only baptized in the name of the а Lord. только они были крещены во имя Господа Иисуса. If you say, И если вы говорите, have you received the Holy Ghost when Кому-то. you're speaking to believers? а когда вы говорите с верующими, вы уже получили Духа Святого, It's really confusing. на terminology. самом деле неразбериха возникает. You need to say, have you received the baptism of the Holy Ghost? Надо задавать вопрос иначе. Ты крещен Духом? Если человек уже верующий, спасен, ты крещен Духом. I will tell you, И я хочу сказать, if you ask a Baptist that is saved, что если вы у спасенного баптиста спросите, have you received the Holy ты Ghost? получил, принял Духа Святого, That will offend them. его это оскорбит и Because обидит. of course they have the Holy Конечно, Ghost. у него есть Дух The Святой. question is, do you have the Вопрос в baptism of the том, Holy Ghost? пережил ли ты крещение Духом Святым. Verse 17. 17 стих. Then they laid their hands on them, Тогда возложили руки на них, and they received и the они приняли baptism of the Духа Holy Ghost. Святого. То есть они получили крещение Духом Святым. Now some people И say, некоторые люди говорят, подождите. There's no record in this verse Нет здесь ничего that they spoke in. о том, что они говорили на языках. That means everybody doesn't speak in Значит, не tongues. все говорят на языках, не все. Well, let's continue. Давайте продолжим. Verse 18. 18 стих. And when Simon the sorcerer И Симон же, который был колдуном, он saw волховал, that through the laying on of the apostles' hands the Holy Ghost was given, увидел, что через возложение рук апостолов подается Дух Святой. he saw something happen. Он увидел, что что-то происходит. There was something to see, Что-то можно было увидеть. there was something to hear. Что-то было слышно. Verse 19. 19 стих. He said, give me also this power, И он сказал им, дайте мне власть сию, that on whomsoever I lay my hands, he may also receive the Holy чтобы Ghost. тот, на кого я возложу руки, получал Духа Святого. Listen to
Peter's words in verse 20 and 21. 20-21 стих, смотрите, что говорит Петр. Peter said unto Но him, Петр сказал ему: your money perish with you, серебро твое да будет в погибель с тобою, because you thought the gift of God could be purchased with money. потому что ты помыслил дар Божий получить за деньги. Verse 21 is the key. В 21 стихе сокрыт ключ, ответ. It says, you have neither part nor lot in this matter, Нет тебе в всем части и жребия, for your heart is not right with God. ибо сердце твое неправо перед But the Богом. word matter in Greek is the word logos. В 21 стихе написано «всем». И вот «всем» — это перевод греческого слова «логос». A literal translation. То есть буквально в греческом написано: You have no part in this supernatural kind of stuff. нет тебе части в этом сверхъестественном говорении. And it indisputably means И это означает, бесспорно означает, he heard them speaking in что сначала этот волк, тот, кто волховал и колдовал, он услышал, что они что-то там такое говорили. That was 1 year after И Pentecost. прошел уже год после Пятидесятницы. So go to Acts chapter 9. Теперь Деяния 9 глава. And in Acts chapter 9, 9 глава Деяний. we know that Saul met Jesus on the road to Damascus. Савл по дороге в Дамаск встречается с Иисусом. He was saved the moment he called Jesus Lord, Савл получает спасение в тот момент, когда называет Иисуса Господом. which is what Pastor Matsula taught yesterday. Пастор Мацула учил об этом вчера. But God didn't stop there Но with him. Бог на этом не остановился. He went on into the city. Потом, когда он отправился в город, And by the way, Paul's conversion когда Савл или Павел отправился в город, and his baptism in the Holy Spirit его спасение и последующее крещение Духом, happened 4 years after Pentecost. между Пятидесятницей и между тем, что произошло с Павлом, прошло 4 года. So Samaria 1 year, Итак, то, что произошло в Самарии, это через год после Paul Пятидесятницы. 4 years. То, что произошло с Павлом, прошло 4 года после Пятидесятницы. Look at chapter 9, verse 17. 9 глава Деяний, 17 стих. Ananias went his way, entered into the house, Анания пошел и вошел в дом, putting his hands on him and said, Brother Saul, и возложил на Павла руки и the сказал: Lord, even Jesus, брат Савл, Господь Иисус, that appeared unto you in the way as you came, has sent me, явившийся тебе на пути, которым ты шел, послал меня, that you might receive your sight чтобы ты прозрел and be filled with the Holy и Ghost. исполнился Святого Духа. Now a doubter will say, И тот, кто сомневается, but it скажет: doesn't say he spoke in но tongues. не написано, что он на языках говорит. But Paul gave his own Но testimony Павел сам говорил о себе. in 1 Corinthians 14, verse 18. 1 Коринфянам 14:18. And he said, I thank my Павел God, написал: благодарю Бога моего. I speak in tongues more than all Я of them. более всех вас говорю языками. When he was filled with the Holy Когда Spirit, он исполнился Духом Святым и получил крещение, he spoke in tongues. он начал говорить на языках. Notice the pattern. Смотрите, вот он образец. Every time somebody's Вот baptized in пример. the Каждый Spirit, раз, когда кто-то получает крещение Духом, they speak in tongues. крещение Духом всегда приводит к говорению на языках. And I'll tell you why in just a И moment. я хочу объяснить, почему. But then go to Acts chapter 10. Теперь Деяние 10 глава. When Peter came to the household of Cornelius, Когда Петр пришел в дом Корнилия, which is 7 years after здесь Pentecost. описывается момент, когда прошло уже 7 лет после 50. Samaria 1 year, В Самарии через год, Paul 4 years, Павел обращается через 4 года, household of Cornelius, Корнилий, 7 years и after Pentecost. его дом, то, что там происходит, прошло уже 7 лет после And as 50. Peter preached, Когда Петр проповедовал, Acts 10:44 says, Деяние the 10:44, Holy Ghost fell on them which heard the Дух word. Святой сошел на всех слушавших слов. They reached out by faith, they believed it. Они уверовали и верой приняли. And verse 46 says, 46 стих. for they heard them speak with tongues and magnify God. Ибо слышали говорящих языками и величающих Бога. Again, when they're filled with the Holy Итак, Ghost, получив крещение Духом, there's an исполнившись overflow. Духа, всегда что-то начинает течь. They begin to speak in tongues. От избытка ты начинаешь говорить на языках. Wait. И еще. Then you come to Acts chapter 19. Деяние 19 глава. Acts chapter 19 19 глава Деяний. is 23 years Здесь after Pentecost. Описывается то, что произошло через 23 года после 23 Пятидесятницы. years. Прошло 23 года, When Paul comes to the city of Ephesus, когда Павел приходит в Ефес. look at verse 1. С первого стиха. Acts 19, verse 1. Деяние 19:1. And it came to pass Во время that while Apollos was at Corinth, пребывания Аполлоса в Коринфе, Paul passed through the upper coast, or he took the inner road to Ephesus. Павел, пройдя верхние страны, он пришел по особому пути в Ефес. And finding certain disciples, И найдя там некоторых he учеников, said unto them, сказал им: have you received the Holy Ghost since you believe? вы приняли Духа Святого, уверовав? He's talking about the baptism of the Holy Он здесь говорит о крещении Духом Святым. because he thinks Потому что Павел думает, he has met followers
followers of Jesus. что он встретился с теми, кто уже уверовал в Иисуса. But that is not who he met. Но он встретился с людьми, которые еще не встретились. Then who did he meet? А с кем он встретился? And they said unto him, Они еще не спасены. И we didn't even hear that there is anything called the Holy Ghost. они ему говорят, да мы и не слыхали, что есть такой Дух Святой. And he looked at them И он посмотрел на них and he basically и said, сказал, who are you? а кто вы тогда, ребята? Under what baptism did you receive? Парни, вы кто вообще? Вы в кого And they крестились? said, И они говорят, John's в baptism. Иоанново крещение. Ай-яй-яй-яй-яй. Ух ты, ой-ой-ой. These were disciples Смотрите, who ученики, had made a pilgrimage to Israel. ученики, которые как паломники пришли в Израиль, They heard John the Baptist они preach. слышали проповедь Иоанна John Крестителя. the Baptist said, Иоанн Креститель им сказал, Repent and believe надо on the one покаяться и веровать who is в going to грядущего come. по мне. and they were И baptized, они получили believing one day the крещение, Messiah will come. и они верили, что Мессия когда-то придет. And they went back home to Ephesus. И они вернулись после этого домой в And Ефес. they didn't know the Messiah И came. они не помышляли, что Мессия уже приходил. Nobody told them Им никто еще не сообщил, he came. что Мессия уже приходил. I always think of these two Japanese Я soldiers всегда вспоминаю вот эту известную историю о двух японских солдатах, who went into the jungles of the Philippines in World которые War II. во время Второй мировой войны спрятались в джунглях на Филиппинах. And their general said, don't come out till we tell И you. им генерал отдал приказ: не выходите из джунглей, пока не получите приказа. And they stayed deep in the jungle. И они прятались там в глубине джунглей. And finally they discovered there were two Japanese soldiers from World War II still in the jungle. И потом стало известно, что есть два японских солдата, которые по-прежнему прячутся в джунглях. And they were so faithful, И эти солдаты были настолько верны, they said, we will not come out of the jungle что они говорили: мы не выйдем из джунглей, until our general tells us the war is пока over. наш генерал лично нам не сообщит, что война закончилась. And in В 1970, 70-м году, в 1970 году, they finally heard the news. наконец-то они узнали, The war is over. что война закончилась давным-давно. These disciples И вот эти ученики did not know the Messiah came. и не знали, что Мессия уже приходил. And so Paul says to them in па- verse 4, Павел им говорит в 4 hey стихе: guys, I need to tell you something. ребята, я должен вам сообщить. John verily baptized with the baptism of repentance, Иоанн крестил крещением покаяния, saying to the people говоря людям, that they should believe on the one that was going to come. чтобы веровали в грядущего по нем. He came. Итак, уже приходил His Мессия. name is Christ Его Jesus. зовут Иисус Христос. Verse 5, 5 стих. and when they heard, Услышав это, they were baptized. они крестились. That means they were born again. То есть они уже родились свыше. And Paul didn't say, И Павел им не сказал: wonderful, glad you're saved. чудесно, хорошо, что вы See you спасены. later. Увидимся. He knew До the work wasn't свидания. finished. Он знал, что еще не все сделано. They needed a second work of Павел grace. знал, что этим верующим надо пережить второе действие благодати. They had peace, У них уже был мир с but they Богом, needed power. но им нужна была сила. So he laid his hands И он on them. возлагает на них руки. The Holy Ghost came Дух on Святой them, сходит на них, and they spoke with и tongues они начинают говорить на языках and prophesied. и пророчествовать. So it started with Pentecost. Итак, начиная со дня Пятидесятницы. Samaria 1 year later. Потом происходит в Самарии через год крещение Paul Духом. 4 years after Pentecost. Через 4 года после Пятидесятницы апостол Павел получает крещение Духом. Cornelius 7 years after Pentecost. Корнилий через 7 лет и дом его после Ephesus Пятидесятницы. 23 years after В Ефесе Pentecost. ученики получили крещение Духом через 23 года после Пятидесятницы. And the pattern is clear. Образец прослеживается весьма явно. There are two works of grace. Есть два действия благодати или get есть saved. два результата действия благодати. Сначала мы получаем спасение. And peace comes. Приходит мир. Second work of grace. Есть результат, второе действие благодати или второе Baptism of the действие Holy благодати. Spirit. Есть крещение Духом Which Святым. comes with power. И когда ты получаешь крещение, приходит сила. And in every record in the book of Acts, И во всем написанном в книге Деяний. and the book of Acts is our pattern А book, книга Деяний — это книга образчик, это пример, это every образец. person without exception Все без исключения, все, that receives the baptism of the Holy Ghost все, кто получал крещение Духом Святым, speaks in tongues. начинали говорить на языках. Now, why tongues? А зачем и почему языки? Why is this so important? Языки, зачем и почему? Почему они настолько важны? And I'm going to give you a little different perspective about Я it. хочу сегодня показать вам, осветить этот вопрос с другой точки зрения. In Matthew 12, Матфея 12 глава, verse 34, 34 стих. Jesus said these amazing verses. Иисус произнес удивительные слова. Out of the abundance of the heart, Ибо от избытка сердца the mouth speaks. говорят уста. Which means the mouth То есть уста, is the valve or the overflow release for whatever is inside. уста — это выходное отверстие. Все, что внутри, выходит через рот.
whatever is in you, То, что в тебе, то, чем ты наполнен, it's going to show up in your mouth. выйдет через то, что ты говоришь. If I want to know what's in your heart, И если мне надо узнать, что в вашем сердце, I don't have to ask you. мне не надо даже спрашивать. I just need to go to lunch with Мне you надо вас пригласить на обед and let you talk. и помолчать, чтобы вы Because поговорили. your talk Потому что will вы reveal своим what's in разговором выдадите то, что внутри вас. what you're full of Чем ты наполнен, is what shows up in your mouth. выйдет через рот. If you're filled with unforgiveness, Наполнен непрощением, it'll show up in your mouth. все это выйдет через рот. If you're bitter, Если ты обижен, it'll show up in your mouth. покажет твой рот. If you have conflict in your heart, Если в сердце у тебя конфликт, you'll speak ты conflict. будешь говорить об этом. If you're filled with faith, Когда ты наполнен верой, you will speak ты будешь говорить слова веры. because whatever is in Потому что то, you что в тебе, is what you будет talk about. выходить, ты будешь говорить это. And by the way, И when you're choosing leaders for your church, когда ты выбираешь лидеров для it's a церкви, very good thing for you to do. очень хорошо посмотреть Take that potential leader to coffee, на то, что этот человек говорит, пригласите его выпить кофе. and if you want to find out what is their spiritual condition, Будущего лидера пригласите попить кофе, и вы, для того, чтобы узнать, каково его духовное just be состояние, quiet просто помолчите. and let them talk, Пусть он выговорит. because their mouth Он своим ртом will reveal what's in. выдаст то, что внутри. Are y'all listening to Вы me? меня слышите? Well, let me ask you a question. Хочу задать вопрос. If bitter people speak bitterness, Если обиженные люди говорят о своих обидах, and people that are filled with conflict speak conflict, люди, у которых внутри конфликт, все время говорят конфликтные слова, what happens then что тогда происходит, when you become totally filled with the когда вы Spirit? полностью наполнены Духом Святым? The Bible tells В us, Библии написано, out of the abundance of от the избытка heart, the сердца mouth говорят уста. speaks. And whatever you're filled То, with чем ты наполнен, is going to come out of you. будет выходить из твоего рта. That is a biblical principle. И это библейский принцип. Now in John 4:24, Иоанна 4:24. Jesus said, Иисус сказал, God Бог is a spirit. есть Дух. Let's all say that. Давайте скажем вместе. God is a spirit. Бог есть Дух. But Но in 1 Thessalonians 5:23, 1 Фессалоникийцам 5:23 the Bible tells us написано, we are also spirits. что мы также Дух, мы с вами We're Дух. spirits. Каждый из нас Дух. We live in a body. Дух, живущий в теле, We have a у soul. которого есть душа. But if we die this Но moment, если сейчас мы умрем, our body will stay here. наши тела останутся здесь. But the real us, Настоящий ты, which настоящий я. is the spirit, А настоящий я — это Дух. it goes on. Настоящий ты — это Дух, пойдет туда. So in this way, Итак, we're very similar to God. мы с вами в этом похожи на Бога. God is a spirit. Бог есть Дух, I'm a spirit. и я Дух. In this sense, we're in the same И category. в этом смысле мы с Богом в одной категории, в одной команде. Well, let me ask you a question. Хочу задать вопрос. What language do Russians speak? На каком языке говорят русские люди? Или, те, кто русскоговорящие, на каком языке говорят? Понятно. Russian. На русском. What language do Germans speak? А немцы на каком языке говорят? What language do English На speak? немецком. А британцы на каком языке говорят? So Russians speak Russian. Итак, русские на русском говорят. Germans speak German. Немцы на немецком. English speak German. Англичане English. на английском. French speak French. Французы на французском. Ukrainians. Украинцы Speak Ukrainian. на украинском. So what language does the human spirit speak? А на каком языке говорит дух человека? Do you think your spirit speaks Russian? Как вы думаете, ваш дух на русском говорит? Russian is a temporary state. Вообще русский язык, он только здесь на земле. Spirit speaks spirit. Дух говорит языком духа. It is logical Абсолютно логично, that when you're filled with the Spirit of что когда ты крещен духом, suddenly your human spirit вдруг твой дух, человеческий дух, is released, выходит на свободу. and for the first time in your И life, в первый раз в жизни your spirit begins to speak. твой дух начинает говорить. And this is why Acts chapter 2 verse 4 says, Поэтому в Деяниях 2:4 the написано, Holy Spirit gives us utterance. что Дух Святой дает провещевать, Он When we're дает слова. baptized in the Когда мы Holy Spirit, получаем крещение Духом Святым, it cuts the noose on the tongue, тогда наш язык вырывается на and свободу. the human spirit Язык получает свободу, и дух begins to человека pour through the mouth, начинает говорить из уст, начинает литься. and spirit Этот поток льется, дух. begins to communicate with spirit. Наш дух начинает общаться с Духом Божьим. Spirit to spirit. Дух с Духом. It is the purest, Это самое чистое, most highest level самое высокое общение. of communication with Общение God. самого высокого уровня с Богом. Your spirit has no human limitations on its language. Твой дух не ограничен знанием языка земного.
природного, And человеческого. suddenly there's a divine connection like you've Вдруг never had before. твой дух соединяется с Духом Божьим так, как этого раньше не было. But why tongues? А зачем и почему языки? Well, let me help you with that. Хочу объяснить. You can pray in your own language. Ты можешь молиться на родном языке. That builds your mind. Тогда твой разум развивается. That can build your doctrine. Доктрины твои растут, но учение, Natural language has limitations. наш естественный язык, родной язык имеет ограничения. But when you pray in tongues, Но когда ты молишься на языках, you shift into a spiritual dimension. ты входишь в духовное измерение. And you can read about И this об этом можно прочитать in 1 Corinthians 14:2. в 1 Коринфянам 14:2. I'm almost finished, but these verses Я are почти important. закончил, но это важные стихи. And in 1 Corinthians 14:2, 1 Коринфянам I 14:2. want you to look at it in your Пожалуйста, Bible. посмотрите, 1 Paul's Коринфянам commenting on 14:2. tongues, Павел говорит о языках, and he says, и он говорит, "For he that speaks in an unknown ибо кто tongue говорит на незнакомом языке, speaks not unto кто men, говорит не людям, but unto who? а кому? God." Богу. This is spirit. Дух To spirit общается communication. с Духом. And then he adds this statement, И он добавляет, "For no man understands him. потому что никто не понимает его. Howbeit in the spirit, Он тайны he speaketh mysteries." говорит Духом. Spirit to spirit Дух говорит communication. с Духом, общение Духа с Духом. The mind doesn't understand, Разум не понимает, в обход разума, but the spirit understands. но Дух понимает. As the spirit speaks to God, Потому что твой Дух говорит непосредственно с God, who Богом. is the spirit, speaks to your А Бог spirit. есть Дух, Дух говорит с твоим Духом. And the Bible says И в Библии that when написано, you speak in spirit, что когда ты говоришь на языке Духа, that's literally what the Greek says. в греческом так In написано, spirit. It's talking about speaking ты in говоришь spirit. в Духе, это язык Духа. He speaks mysteries. Он говорит тайны. What in the world does that mean? Что это означает? Тайны. Well, let me help you. Хочу объяснить. How many of you would like to know the will of God for you? Кто из вас хочет знать Божью волю для своей жизни еще лучше? I mean, Вот. for every moment in your life. Для каждого момента своей жизни. Кто хочет узнать Божью волю? Well, I've got good news for you. Я хочу вам сообщить хорошую новость. You already have it. Это уже вам дано. Это знание уже дано. The mind of God Разум Божий and the will of и God Божья воля. is in the Holy Ghost. Все это в Духе Святом. And when we are saved И когда мы получаем спасение, and the Holy Spirit comes, Дух Святой поселяется в нас. He brings the mind of Дух God, Святой с собой приносит разум the Божий, will of God, Божью волю, the plan of God, Божий замысел. which means the moment you Божий call план. Jesus Lord Тот момент, когда ты назвал Иисуса and Господом, the Holy Spirit тот comes, момент, когда Дух Святой поселился в тебе, everything you will ever need to know все, в чем ты когда-либо будешь нуждаться, comes with the Holy Ghost все right уже inside. вошло в тебя через Духа Святого. The problem is, Но вот проблема. how do you get it from here? Как сделать так, чтобы отсюда To here. все это перешло сюда? It's here. Все уже здесь. When I seek the will of God, I don't seek it out there Когда я ищу Божью волю, я ее ищу не где-то там, because I already have it. по закоулкам, она уже вложена в меня. It's in the Holy Ghost Она в Духе Святом. and it's in me. И Дух Святой содержит в себе Божью волю, а Дух Святой во мне. And the Apostle Paul says that when you speak И in апостол spirit, Павел сказал, что когда ты говоришь Духом, you release mysteries. ты говоришь тайны. You dredge your spirit Тайны выходят, ты вычерпываешь их из своего духа, and эти you begin to тайны. pull up Ты их вычерпываешь, ты их достаешь. so that what is in you Ты их выкачиваешь из того, что здесь, и то, что comes внутри, into your mind переходит в твою голову, в and you begin to have understanding. твой разум, и ты начинаешь You понимать. begin to see it. Ты You begin to начинаешь understand. видеть и понимать. But it's not coming from out Но there. это приходит не откуда-то снаружи. It's coming Все from это уже here. внутри тебя, это изнутри, вот отсюда. Paul says when you pray in tongues, Когда ты молишься на языках, Павел сказал, it's like dredging the bottom of a river to pull something вы up. знаете, бывает, прочищают русло реки, идут такие ковши большие, там вычерпывают dredge that всю up эту out of your грязь, spirit. выкачивают эту грязь насосами, все, что Pull it up into внизу, your mind выкачивают, и вот идет процесс выкачивания из нашего духа. and you begin to understand. И все это выкачивается из духа в твой разум, и ты начинаешь понимать. I will tell you in my life, И я вам хочу сказать о своей жизни. when I'm seeking the will of God, Когда я ищу Божью волю, I pray in tongues. я молюсь на языках. Because I know if I pray in tongues, Потому что я знаю, что молясь на it's языках, going to come into my understanding. произойдет следующее. Все придет в мой разум. If I'm writing a book Когда я пишу книгу, and I get stuck and I feel like I need и more я чувствую, understanding, что мне нужно в чем-то лучше разобраться, I я pray in tongues. застреваю, я начинаю молиться Because на I know языках. tongues is going to dredge it, Я pull it знаю, up что into my языки mind. все это выкачают из моего духа в мой разум, Everything you'll ever need to в know. мою черепушку, если угодно. Все, что тебе нужно. It's already here. Все уже внутри тебя. Praying in tongues Молитва на языках pulls it up делает так, что все это достается изнутри.
So it's no longer a mystery. это уже перестает быть тайной для тебя, это уже не тайна. But wait. И еще. Look at verse 4. 4 стих. A famous verse we've all quoted, Известный стих, который мы все цитируем. and most of us don't have a clue what it means. Большинство из нас не понимают настоящего I смысла. didn't know for years. Я много лет не знал. He that speaks in an unknown Кто tongue говорит на незнакомом языке, edifies. тот назидает себя. Everybody say edify. Скажи, назидает. What does that word edify? Что означает слово назидает? Not what you think. Не то, что мы думаем. Not what I thought for Не то, что you. я думал на протяжении многих лет. The Greek word, Греческое слово oikodome, «ойкодомео» is an architectural term. это термин, которым пользовались строители, архитекторы. Listen to this. Послушайте. It means to enlarge a space, Это слово описывает процесс расширения жилья. to amplify a house and make it bigger, Когда ты увеличиваешь жилую площадь дома, to increase, ты увеличиваешь что-то, to improve, расстраиваешь, когда расстраивается больше строения, становится что-то улучшает. and to leave in an improved condition. И вот ты, увеличив площадь дома, оставляешь его в большем Well, what do you do состоянии. if your house is too small? Что мы делаем, когда у нас маленькое жилье? If your church building is too Когда small, маленькое здание церкви, what do? что мы делаем? You say, Мы говорим, hey, we need to make some space around here. надо сделать так, чтобы стало больше места. We need to knock these walls Нам out надо вот эти стены убрать so we can make this auditorium и bigger. сделать церковный зал больше. How many of you want to have that problem? Кто хотел бы, чтобы у вас была такая проблема, чтобы больше зал был? Скажи, I mean. Кому нужна эта But проблема, to make чтобы... that room bigger, И чтобы зал увеличить, you got to push those walls тебе нужно out. стены раздвинуть. This word Их надо edify перенести. И вот это слово «назидать» literally means в греческом означает, that when you pray in tongues, что когда ты молишься на языках, spiritually, в духовном мире you push your walls происходит out следующее. Ты раздвигаешь стены своей жизни. and you increase your Ты spiritual. увеличиваешь свою духовную способность. So if you're tired of being stuck in the same И place, если ты устал от того, что ты на одном месте стоишь, pray in tongues молись на языках, and you will enlarge your и ты spiritual увеличишь faith. свою духовную территорию, и твоя вера вырастет. I'm going to end with the example of the Apostle Paul. И в конце я хочу в качестве примера привести апостола Павла. He said in 1 Corinthians 14:18, 1 Коринфянам 14:18 он написал: I speak in tongues more than all of you. «Я более всех вас говорю языками». That's amazing. Просто удивительно. Because he was speaking to the Corinthians Потому что он обращался к тем, кто жил в Коринфе. who just were like tongues machines. А они были машинами, молитвенными машинами на языках. And the language Paul uses is comparative. И Павел здесь сравнивает. It literally means, И он говорит следующее. hey guys, Парни, I speak in tongues я говорю на языках more than all больше of you всех put вас together. вместе взятых. That's a lot of tongues. Представляете, сколько они все вместе взятые молились на языках? Where do you think he spoke in tongues? А как вы думаете, когда Павел молился на языках? Where did he get time like this? Где он находил столько времени? Walking. Когда он ходил во время путешествий You своих. know how many miles he walked in Он же ministry? ходил, вы знаете, сколько километров он прошагал? More than 26,000 kilometers. Более 26 тысяч километров Павел прошагал. What do you think he was doing? А что же он делал, пока Even шагал? if he was walking with brethren, Даже если он шел с братьями, after a while there's nothing else to talk уже about. все обсудили по дороге, тем для Praying in обсуждения tongues, нет. praying in Они молились и tongues, молились и praying in молились на tongues, языках. increasing his Они capacity. расширяли свои духовные Dredging his способности. spirit Они to pull out выкачивали из revelation. своего духа эти откровения в свой разум, в свою черепушку. And the same man И тот же самый человек, who said, I speak in который tongues more сказал, than я all of говорю you на put языках больше together, всех вас вместе взятых, is the same man тот же самый человек who wrote 2/3 of the написал New Testament. 2/3 новозаветних посланий, писем. His level of revelation У него были откровения такого уровня. was connected to his И все эти откровения пришли в результате того, что он много молился на языках. because he expanded himself Потому что он сам себя расширял. and had a greater capacity to receive. Его способность духовная все время росла. So here I'm going to end. И вот как бы я хотел закончить. We want to get people saved. Мы хотим, чтобы люди спасались. That's number one. Это главное, чтобы люди спасались. And if they never speak in И tongues, если люди не начнут молиться на they're языках, saved, they are going to они уже heaven. спасены, они пойдут на небо, в рай. But how unfair Но просто несправедливо по отношению к этим людям. that we would not inform them about this second work of grace. Лишать их второго действия благодати, не рассказывать о втором действии Now, благодати. sometimes people say, Иногда люди говорят, do I have to speak in tongues? я что, обязан, что ли, молиться на языках? No, you don't have to. Ты не обязан. You get to. Тебе разрешается. It is a privilege. Это привилегия. And if you understand everything I've just said to И you, если вы понимаете все, что я сказал, why wouldn't you want to pray in tongues? так чего ж не молиться-то?
And my prayer is that as pastors, И я надеюсь, я молюсь о том, чтобы мы как пасторы, that you don't diminish the second work of grace. чтобы мы не принижали значение второго действия Say, благодати. I will get to it later. Не надо говорить, да, позже как-нибудь креститься духом. Why would you get to it later? Зачем откладывать? If they're saved, Когда человек спасен, they have peace, у него уже есть мир they immediately need power. Богом, но ему сразу нужна сила. And the New Testament pattern И образец Нового Завета is saved, следующий. Сначала спасение, immediately filled with the Holy Ghost, сразу крещение Духом and speak in tongues. и сразу говорение молитвы на языках. So that's what was on my heart. Вот чем я хотел поделиться, вот что было в моем Thank you for сердце. letting me share. Спасибо за то, что позволили. Thank you, Bishop Sergey. Спасибо, епископ Сергей.